Вот. И вот сюда. тортик нужно закусать. Еще одно украшение от Лизы. А тортик можно кусать? Хочу попробовать. Конечно, кушай тортик. Вы на канале вместе с Лизой. И сегодня мы с Лизой будем открывать набор Play-Doh. Да. Этот набор Play-Doh для изготовления тортиков. Вот такой у нас наборчик. Там есть разные формочки интересные. Свечка. Да, свечи для торта. Там можно готовить что? Тортики и пирожные. Да. А может даже и печенюшки. Да. Я там нашла печенюшку, нашла вот. Человечек. Что тут у нас? Давай посмотрим. Мисочка. Миска. Чтоб тортик закрыть. Шприц. Пластилин. 1, 2, 3, 4, 5. Лопатка, смотри, какая веселая. Пять. Стоит. Свечка. Та-дам! Ух ты, это что, печка, что ли? Да, печка. Давайте посмотрим, что же в этом наборе есть интересного. Вообще нужно собрать. Вот это я вижу основа, да? Это сюда. Сейчас сделаю рукой. Тарелочки. Вот такие интересные тарелочки под тортик. И вот еще. А еще есть вот такие формочки интересные. Человечек, звездочка, бабочка. Круглые. Так, еще одна формочка. Это для тортика, наверное. И тарелочка зеленая. Вот, пожалуйста, вам. Да, сюда можно большой тортик положить. Это шприц у нас такой. Лопатка, ножик и вилочка. Вот такая вот у нас плита. Лиза уже достала Play-Doh. Он идет с цветными вкраплениями. С цветными точечками Play-Doh. Красивый. Розовый. 5 цветов всего. Да? И Желтый, оранжевый голубой. и голубой. Так, это мы поставим сюда. Смотри. Итак, соберем, как на картинке. Давай. Вот. Сюда мы поставим. Так. Оп. Здесь будет большой тортик. А вот этот шприц мы сейчас сюда установим. Да? Вот у нас получается такой набор. Здесь у нас плита. Сюда можно поставить тарелочку, да? А знаешь, какую тарелочку нужно? Вот эту вот поставить. Она будет у нас закрепляться вот так. И даже может крутиться. Так, давай попробуем сделать наш первый тортик. Давай. Это будет большой. Для этого нам понадобится вот эта печка. Ты хочешь сделать такой тортик, да, сюда? А какого цвета хочешь? Розовый. Розовый? Полностью розовый или разными слоями можно еще сделать? Еще разными можно. Давай, можно сделать
часть розовый, допустим, смотри, тут всего видно, что 3, сколько тут получается, 3 уровня, и можно их разноцветные сделать. Хочешь? Да. Наш тортик печется, печется, печется. Готов! Доставайся, тортик. Достанься, тортик. Вот так ножичком пробуем. Интересно очень. Конечно, непонятно немножко, как его доставать. Вот так. Сюда мы поставим тортик. Давайте я вам покажу, какую петельку я делала. Очень красиво. Посмотрите. Сейчас нужно выдавить крем. Какой ты хочешь крем? Голубой или розовый? Розовый? Ну, сольется. Может, оранжевый? Давай оранжевый сделаем. Давай. Эй. Ножик. Пожалуйста, подайте мне ножик. Почему-то здесь нету скалки, чтобы катать тесто и вот делать такие вот печеньки. Это просто. Это вот так, руками. Ну, руками нужна специальная скалочка. Я сделаю сердечко оранжевое. Ну, бери побольше. А я хочу сделать медвежонка. Можно мне тоже оранжевый? Да. Можно. Вот медвежонок. Такой набор, наверное, даже родителям интересно играть, да? Да. Пожалуй, господа, хотите сделать что угодно сладкое? Здесь много всего есть. Ну, вот вам. Молодец. А теперь вот это лишнее нужно убрать. Сосиску. А у меня получился медвежонок. Смотри какой. А у нас будет такое еще украшение, медвежонок. О, классно? Да. Давай еще выдавим вот так. Тинь. Красивый. Крем такой. Вот такой тортик у нас получился. Оп, оп, оп. Вашему звуку ваш тортик отрезывают. Ваши торты отрезают. Хочешь тортик, Миша? Хочешь? Да? Ладно. Хочешь покушать торта? Хочешь? Миш, а ты хочешь тортика? И я маме. Миш, давай сначала маме. Давай. Вот, пожалуйста, к вашему слугу кусайте на здоровье. Какой чудесный тортик получился. Спасибо, Лиза. Так вкусно пахло тортиком, что даже Миша проснулся и пришел тоже посмотреть, что за тортик тут у нас. К нам присоединился Миша. Миша, привет! Миша, привет! Хотите торта? Сейчас я вам сделаю. Подайте, пожалуйста, тарелку чистую. Вот вам тортик с кремом. Пожалуйста, идите на здоровье. К нам пришла куколка. Лиза угощает ее тортиком. Давай, корми нашу девочку. Сейчас, моя куколка. Терпи, подожди. Вот, кушайте свой тортик. Мама, я хочу тортик. Сейчас, моя миленькая. Вкусно.
Все скушала, да? Да. Ясно. У меня получились вот такие вот. Человечек, Ой, бабочка. хочу торт. Эх, И звездочка. Сейчас попробую сделать тортик такой. так, Из нескольких уровней. можно? И Давай вот сюда. тортик нужно закусать. Еще одно украшение от Лизы. А тортик можно кусать? Хочу попробовать. Конечно, кушай тортик. Ну, понюхай. Он вкусно пахнет. Уже готов? Да. Хоп. Смотри, он даже под крышку не влазит. Не хватит. Да, чуть-чуть. Ну-ка. Оп, не до конца закрывается крышечка. Давайте резать торт. О, какой большой тортик. Его тяжело разрезать вообще. Мне, пожалуйста, вот этот бриллиантик, а Мише, пожалуйста, вот эту бабочку синюю. А кому сердечко? Ну, мама, это за тебе сердечко. Да, тортик у нас Я мне. получился огромный. Ну, давай. Я сама. Вот сейчас мне будет бриллиантик. Конечно, хочу. Ну только... Эй, это мой тортик. Да. Спасибо, статьи тортик. На тортик, пожалуйста. Я сделала вот сюда, на печенюшку. И вот Пожалуйста. еще два кусочка получилось. А это до моей куколки. На основе очень много разных формочек, медвежонок, Пожалуйста, вот. человечек, звездочка, сердечко, которые можно использовать для украшения наших тортиков. И даже есть, кстати, свечи для торта. Ну-ка. Миша делает тортик. Ам-ням-ням, какую печеньку, хочу печеньку. У-у-у. Смотри, Миш, вот сюда делаешь. Ай, дай мне попробовать. И вот Всё Дави слава. сюда. Ам-ням, Дави сильнее. ам-ням, ам-ням. Еще дави. Дайте мне все попробовать. Вот это да. Видишь, что получается? Какой-то крем. Получается крем. Хочу кушать печеньку. Держи, это крем для твоего тортика. Лиза, понравился тебе набор Play-Doh? Да! Классный? А что больше всего понравилось? Вот это! Украшение делать? Да, надо? вот здесь, вот здесь. Нет. А теперь давайте помашем нашим зрителям. Пока-пока! Пока-пока! Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока-пока.